все, которые возможны. Я люблю алкоголь, я люблю баню, я люблю не работать, я люблю, ну, все, что там можно любить, это все, весь перечень слабостей. Ну, единственное, что мне все равно что есть, я не в этом смысле кулинарном мне не важно, и могу и есть, могу не есть. А так любые развлечения человечества, наверное. Ну, я не игроман там. Я могу сказать, что просто любой своей слабостью я могу пожертвовать мгновенно. Ни одна из них не давлеет надо мной. Если твоя слабость тобой не руководит, значит, это не слабость уже. Обратим наши слабости в нашу силу.